Всем привет! Я сегодня еду в очень интересное место, в большую теплицу в городе Светлый, там, где выращивают все цветочки, которые мы скоро увидим на клумбах Калининграда. Сейчас я буду делать вам красиво. Знаете что? Оказывается, анютины глазки, если они растут вот не в городе, там, где ветер и выхлопные газы, а вот таким полем в теплице, они издают такой неимоверный запах, что там можно просто потеряться, закружится голова от счастья и находиться там, сплошное удовольствие. Я вот, наверное, в какой-то степени завидую тем женщинам, которые работают в этой теплице. В общем, редкая, приятная съемка.